Вот такая трапезная имеется в городе Ярославле со стрельцами и колокольным звоном. Какая красота! Волшебный Ярославль порадовал еще прекрасным рестораном Иван Васильевич. Все стилизовано, как в фильме «Иван Васильевич меняет профессию». Это костюм Марфы Васильевны. Вот такой роскошный. Всякие самовары. Костюм Ивана Васильевича. А вот и сам. Здравствуйте, царь. Царь, очень приятно. Очень приятно, царь. Брысь! Лена, смотри, написано. Очень приятно, царь. Закусывать надо. Закусывать. Иди сюда. Иди сюда.